удочки. Хорошая удочка. Опа. Я шикнул, стоит да назад. Какое-то бревно, что ли. Ё-моё, блядь, стоп. Не надо, сейчас давай, сейчас справа надо бежать. Давай-ка, наверное, разгоняйся и ходом с правой стороны, блядь. Вылезет, блядь. Гори, давай, гори! Так, сборник. Маша собака. Мешает. Вот я их крем. Вот где надо соревнования устраивать. Поняла. Как-то туда вписался. Тише. Ты дрова растерял. Кто-то... Так и идти, там влево не надо. Все, тянет. О, сейчас. Все, вылезли. Муравейник слева, прямо возле самой дороги, смотри. А? Муравейник слева, прямо возле самой дороги. Слышишь? Когда она уже кончится.
Море разливанное. Включаешь? Сейчас. Ой, как помочь, тоже, блин. Ну, охренеть. Подожди. Ну, это легко. Вторая понятно. Волна, блин, аж. Наверх. Это УАЗик. Нарисовал. На танки ездили, что ли, до нас, блин. Колеи понарыли. Хорошая лужа. Ё-моё, горь давай. Это влево беги. Желающие снять экстрим, видишь, повыладили. Ой, здорово. Ё-моё, нифига себе. Видимо, мы неправильно не вышкривимся, бля. Не, мы вправо поедем просто. Вышкривимся на жизнь. Ох, сейчас лебедку надо размотать. Вырез. Ни хрена себе. Здесь левая сторона не прокатит. А тут левая сторона не прокатила. Вот это да. Вышкривимся. Видишь, вправо. Кинь, блядь. Так, наша очередь.